Здравствуйте, дорогие наши телезрители! Большое вам спасибо, что вы нам много пишете. То, что нас смотрит вся страна, мы, конечно же, знаем. Но то, что нас еще смотрят за границей, не только Казахстан, это, конечно, очень приятно. Вот пришло письмо из Белоруссии, из Витебской области. Здравствуйте, дорогая передача «Искры камина» и ее уважаемые ведущие Полина и Маргарита. Пишет вам Нина из Беларуси. Я недавно познакомилась в интернете с Римой Николаевой из вашего города. И из видео я узнала, что она хорошо поет. Каждый день я слушаю ее золотой голос. Я очень хочу еще раз услышать ее голос на вашей передаче. Буду вам очень признательна. С уважением, Филененко Нина из Беларуси. Конечно, мы с удовольствием поставим Риму Николаеву, тем более, что ее любят все, ее часто очень заказывают, и она прям зажигалочка такая наша. Вот пришло письмо поздравить Елизавету Соболеву и ее подругу с днем рождения, и они попросили поставить им Риму Николаеву. Риму Николаеву у нас все очень любят. Вот еще я вижу, тут одно письмо есть. Тоже просят поставить Риму Николаеву. Уважаемые Рита и Полина, прошу поздравить мою сестренку с юбилеем 65 лет, Самойленко Надежду Алексеевну из города Карталы. Также прошу поздравить мою племянницу с днем рождения Кудрякову Елену Петровну. И их поздравляет семья Боровковых Раиса и Петя и семья Шевкуновых Зои и Михаил. Их поздравляют и просят поставить песню Римы Николаевой «Окаянный». Опа! Какие у нас молодцы мужчины танцуют, как приятно! Опа! Окаянный! Сколько раз говорили друзья, не жалей ты его окаянного, годы лучшие тратишь ты зря. Не мешало начать бы все заново, но скажи, где такого нашла, непонятного, очень и странного. Разве с ним ты счастливой была? Разлюби ты его окаянного. Окаянный, окаянный, слышу это постоянно. Прогони его скорее и забудь. Окаянный, окаянный, но любимый и желанный. Разберемся сами как-нибудь. Говорит мне родня, пропадешь, что разбилась однажды, не склеится. Сердце женское разве поймешь? Вот и я продолжаю надеяться и в любви, коль душой не кривить. Много светлого, много туманного, даже дня не могу я прожить без него, моего окаянного. Окаянный, окаянный, слышу это постоянно. Прогони его скорее и забудь. Окаянный, окаянный, но любимый и желанный. Разберемся сами как-нибудь. А ну, девчонки! Окаянный, окаянный, слышу это постоянно. Прогони его скорее и забудь. Окаянный, окаянный, но любимый и желанный. Разберемся сами как-нибудь.
жгут. Здравствуйте, уважаемые Полина и Маргарита. Мы из Троицка пенсионеры. Очень просим вас, чтобы Павел Власюк исполнил любую песню. И вот пенсионеры из Троицка пишут, что Павел Власюк – это прямо второй Басков. И они попросили, чтобы он спел песню «Полиночка». Уж очень эта песня понравилась. Так, Гончарук Василий, Галина Михайловна Глухова, Борозенкова Нина. И вот еще пишут, как хорошо, что есть такая передача. Желаем вам, будьте терпеливы и удачи во всех ваших делах. Конечно, мне тоже нравится песня «Полиночка», это естественно. Я прям рада, что наконец-то про меня тоже кто-то что-то начал петь. Поэтому, пользуясь служебным положением, я при любой возможности буду ставить эту песню. Так что Павел Власюк, «Полиночка». Над Уралом ночь сизой птицею, над Уралом дождь кругом сицевым, улицы ночной неприкаянный. Шел я холостой да отчаянный, шел я холостой да отчаянный. Улица безлунная, поворот, а ты такая юная у ворот. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Встала на пути одиночества, мимо бы пройти, да не хочется. Губы алый мак, очи солнышки, не видать, казак, тебе волюшки, не видать, казак, тебе волюшки. Улица безлунная, поворот, а ты такая юная у ворот. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Ночку целую прогутарили, ровно через год свадьбу справили. Губы алый мак, очи солнышки, не видать, казак, тебе волюшки, не видать, казак, тебе волюшки. Улица безлунная, поворот, а ты такая юная у ворот. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. Косы шаловливые на груди, ой, Полинушка, постой, погоди. И вот еще одно замечательное письмо. Здравствуйте, уважаемые ведущие Полина и Маргарита. Нам очень приятно, что вы продолжаете дело своего отца, Виталия Абрамовича. Передача «Искры камина» давно вошла в нашу жизнь как одна из любимых и доступных для сердца программ. Песня – это душа народа. Для русского человека песня подобна молитве, где и раскаешься, и повинишься, и душу облегчишь. В нашем городе, как и в любом другом, есть свои знатоки русской песни.
Такой является наша Галина Михайловна Баринова. Своим песенным талантом она покорила многие зрительные залы не только Челябинской области, но и ее пределы. Мы, конечно, Галину Михайловну обожаем. Она человек просто какой-то огромный такой души, такая она вся яркая, сильная. И в ней этот неуемный ее талант, он зажигает зрителей на концертах. Конечно, может быть, многим нужно что-то поспокойнее или что-то другое, но, знаете, кому-то нравятся такие таланты, кому-то нравятся другие таланты. Конечно, Галина Михайловна просто ярчайшая певица, я так считаю. Конечно, может быть, если бы там в молодости у нее были такие яркие продюсеры, она бы наверняка стала ничем не хуже, чем сделала не меньшую карьеру, чем Алла Пугачева или Шаврина или Зыкина, но судьба сложилась вот так, что она живет в городе Южноуральск, занимается своим делом. Понимаете, все должны находиться на своих местах. Вот кто-то обязательно должен жить в Южноуральске, поднимать там культуру, искусство и петь для своих жителей. Это очень важно. Мы обожаем Галину Михайловну, всегда ее приглашаем, когда есть такая возможность. И, конечно же, мы поставим песню в ее исполнении. Стареют и наши мужчины, но им как-то легче стареть. Мы смотрим, грустя на морщины, мы смотрим, грустя на морщины, а надо бы реже смотреть, что спето, то спето, что было, то где-то, а нам еще вальсы кружить. Я радуюсь солнцу, я радуюсь свету, а жить надо просто за тем, чтобы жить. Мы вынесли, милые, столько, не ставить же веку в вину. Мы вместе с мужчинами стойко, мы вместе с мужчинами стойко прошли и беду, и войну. Что спето, то спето, что было, то где-то, но нам еще вальсы кружить. Я радуюсь солнцу, я радуюсь свету, а жить надо просто за тем, чтобы жить. Все было, и первые встречи, и песни, и свадебный стол, и был тот единственный вечер, и был тот единственный вечер, когда мой любимый ушел. Что спето, то спето, что было, то где-то, но нам еще вальсы кружить. Я радуюсь солнцу, я радуюсь свету, а жить надо просто, просто жить. Чтоб не было больше кручины, чем в зеркало это смотреть. Стареют и наши мужчины, стареют, стареют и наши мужчины. Но понимаете, им как-то легче стареть, чем нам. Что спето, то спето, что было, то где-то, но нам еще вальсы кружить. Я радуюсь солнцу, я радуюсь свету, жить надо просто, просто жить. Жить, жить и любить, радоваться каждому дню. Я радуюсь солнцу, я радуюсь свету,
а жить надо просто, просто жить. Не всем судьба дает такое счастье прожить вместе до глубокой старости. К сожалению, я наверняка уверена, что у многих из нас есть потери близких людей. И я не исключение. Нам судьба каждому дает чашу похлебать разного. Поэтому, наверное, с возрастом мы и жизнь ценим больше. И больше ценим тех людей, которые рядом с нами. А вот пришло письмо из Оренбургской области, из города Сорочинска. Я бы хотел поздравить свою жену, бабушку Нину Александровну с днем рождения. Пожелать ей счастья и самого главного – здоровья. Это нам написал Филиппов Николай Григорьевич. Еще вот он тут все нам расписал, какой у них там курорт, что у них есть соленое озеро. Знаете, а вы пишите нам про то, какие у вас замечательные места, потому что у нас есть возможность об этом рассказать, и я думаю, что мы с удовольствием это сделаем, потому что, например, вот соленое озеро, это же ведь... Да, приезжайте к нам лечиться, угостим медом, у нас есть своя пасека. Вот прям, есть прям большое подозрение, что мы, может, и приедем даже. Всего вам доброго, счастья, удачи, здоровья, благополучия, семейного. Крепитесь. Оренбургская область, город Сорочинск, Филиппов Николай Григорьевич. Спасибо, Николай Григорьевич, за приглашение. А вот очень интересное письмо, которое мы получили. Уважаемая редакция передачи «Искры камина», 26 февраля мы были на концерте и услышали дуэт «Раздолье». Не часто услышишь среди народных самодеятельных исполнителей такой высокий профессионализм. Этот дуэт хочется слушать еще и еще. Мы обращаемся к вам, дорогая редакция. Приглашайте, пожалуйста, этот дуэт почаще на эфир, чтобы любители народных песен слушали, видели, приобщались к высокому уровню народного музыкального творчества. С уважением, Кузнецова Вера Александровна, Шареева Валерия Всеволодовна, Тетеркин Анатолий Григорьевич, Борщ Анатолий Леонидович, Черночук Светлана Николаевна, Вяткина Валентина Григорьевна. В общем, группа поклонников дуэта «Раздолье» попросила, чтобы мы их чаще приглашали. Конечно, мы будем их приглашать чаще, потому что и Светлана Петровна Усынина, и Надежда Ивановна Теплякова, они замечательные женщины, очень интересные, прекрасные музыканты. Их с таким большим удовольствием хочется всегда приглашать, поэтому дуэт «Раздолье». Вечер горюю, надо мной комаров целый рой, а мой милый в деревню чужую нынче ходит в зазнобе другой. Ой, комарики вы тонкокрылые, над любовью нависла беда. Закусайте, комарики, милого, чтоб другой не ходил никогда. Черной тучею рань комариная налетела, как бешеный град. Закусали комарики милого, с полдороги вернулся назад. Луною любуясь, он весь вечер гуляет со мной, и не тянет
больше зазнобит ругать. Не заставишь пойти даже силою, он боится в лесу комаров. Ой, спасибо, комарики милые, что мою защитили любовь. Всем ребятам хочу посоветовать: будьте в жизни верны и мудры. От любимых подружек не бегайте, а не то заедят комары. От любимых подружек не бегайте, а не то заедят комары. Здравствуйте, уважаемые Полина и Маргарита. Обращаюсь к вам с доброй просьбой. Прошу вас поздравить в вашей передаче «Искры камина» моих близких. Жену Людмилу, ее сестру Светлану, мою тетушку Валентину Михайловну, тещу Ирину Петровну. Им нравятся песни в исполнении Владимира Боба. Мое пожелание для моих близких дам: пусть в вашей передаче прозвучит песня Владимира Боба «Эти глаза напротив». Пусть эта песня будет поздравлением с праздником весны. Желаю вашему благодатному творчеству процветания и удачи. А вам, сестрам, благоденствия, долгоденствия, и верю в вашу удачу. С уважением, ваш слушатель Вячеслав Атаманченко. Спасибо вам большое за такие добрые слова. Конечно же, мы поставим песню Владимира Боба. Эти глаза напротив калейдоскоп огней. Эти глаза напротив ярче все теплей. Эти глаза напротив чайного цвета. Эти глаза напротив, что это, что это? Пусть я впадаю, пусть в сентиментальность и грусть, волей моей супротив. Эти глаза напротив, вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не подведи, только не подведи, только не отведи глаз. Эти глаза напротив, пусть пробегут года. Эти глаза напротив, сразу и навсегда. Эти глаза напротив чайного цвета. Эти глаза напротив, что это, что это? Пусть я впадаю, пусть в сентиментальность и грусть, воле моей супротив. Эти глаза напротив, вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не подведи, только не подведи, только не отведи глаз. Эти глаза напротив чайного цвета. Эти глаза напротив, что это, что это? Пусть я впадаю, пусть в сентиментальность и грусть, волей моей супротив. Эти глаза напротив, вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не подведи, только не подведи, только не отведи глаз.
только не подведи, только не подведи, только не отведи глаз.